Что ж, это мой последний образ на этой неделе. Я рада, что у меня получилось снять такое чудесное видео с таким большим разнообразием одежды. Я показала почти все свои любимые элементы гардероба за это время. И хоть кажется, что это видео снять довольно легко, и, знаете, оно получилось на минут типа 5, наверное, там типа того, ну, в общем, не больше 10 точно. Но на деле часто я опаздывала и все равно находила время, чтобы заснять свой лук, чтобы получить это видео. И я рада, что я не пропустила ни один из дней, что я все засняла и все показала. Я горда собой, что я сняла такое клевое видео. Сама идея мне сразу понравилась. Сегодня будет самый простой и комфортный лук, потому что я всегда подбираю луки по своему самоощущению. И я думаю, к каждому луку будет написан комментарий, какое самоощущение отражает тот или иной лук. В общем, всем большое спасибо за просмотр. Я надеюсь, вы почерпнете какие-то для себя интересные сочетания, может быть, цвета или
просто идеи для образов. Я надеюсь, это видео было для вас полезным и интересным. Всем пока!